И на и умыта. в эфире «Дочь твоя знаменита». Вы знаете, какие мои сладкие? Данки э, Знаете, есть люди, э, э, я, конечно, знамениты, каких вопросов не возникает, но есть еще люди, которые тоже чуть-чуть знаменитые, ну, не так, конечно, как я, но знают их. Чуть-чуть их знают. И вот у нас впервые в гостях э, мужчина, можно сказать, юноша, красавец, блондин местами. Просто сложен как Аполлон, так что мы будем хорошо смотреться. Я Венера, Вен Аполлон, ну красиво все будет. Единственный в Украине, вообще в истории, поющий горец 2, Александр Пановарев. Сашка Пономарев не курит, не пьет, только знаю много-много разных смешных анекдотов. Очень хорошо поет. Мне даже казалось Ася Карпана, что ей местами нравится. До сих пор почему-то не одруженный. Вопрос. Оп, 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 застречаю, ну, чего ты, я как тут... я Руку, -ру -ру -ру. Ты куда? Что, вообще с ума сошла, да? Саша, боже, ты не хоть... Ходи... Сая, привет их, привет их. Сюда, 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 сюда. Ну что, вообще же с ума сошла, да? <свист> Боже, это же надо бабки Тихо, тихо. Еля, это я, еля я. Это Саша. Ты понимаешь, у нас в время путае время. В 16.00 нас ходит на фан-клуб территории а, вот туда, до института культуры. Уже вечер, 21.45, Еречка. Сейчас я её успокою, подожди. Что маленько хочешь, что маленько хочешь? Боже, Саша, можно за остаться, да? На, выпей, фанатка. Боже, це до бабки тебе довезти. Понимаєш, ти в цій жизни не виновата ні в чому. Нічого, потерпи на сосисочку. Ну підпиши, возьми автограф. Що таке? Потеряла? Ну збігай найди бумажечку. Бо це ж не успокоїться. Це ж не дасть побалакати. О. Ооо... На чому ти підписуєш? Господи. Ти взагалі... Ще... Ой. Те ж як є на якличка. Кефрі. Ну, я так решила. Подпиши, напиши ей что-то хорошее. Цензурное. Что ты куда что-то? На, довольно. Все, еленька, до побачення. До побачення. Саша сказал, до побачення. Давай, маленькая, маленькая. Выпей там что-нибудь хорошее. Иди, иди, иди. Слушай, Саша, так тяжело. Клево что тебе. Да? Фу, я сама прилякалась. Я же закрыл этот шифонер. Ты что? О, нет, это такое еще не было. Ты знаешь, она так как бы на гнатюке. Все же вырезала. Что тебе сказать, Саша? А ну-ка, из трех раз, на кого я похожа. На Джона Леннона. На кого? На Джона Леннона. На Джона Леннона. Э, холодно. На Кобзона. Э, тепленько. Ну-ну-ну-ну-ну. Не маслив. Смотрю в тебя, как в зеркало. На Антонова? а тебя. Вот уже. Ну, Саня. ж, Санечка, что мы будем кушать сегодня, а? Я вижу, что в тебе, в тебе такие... Что, ты хочешь яичко? Не хочу. А что ты хочешь? колбаску? Не хочу. Кажи. Что? Что ты хочешь? Я сейчас скажу, что захочешь, я тебе дам. Я женщина, которая дает. Ти знаєш, е, до речі, про тебе є анекдот класний. Ти да, вже прийшли? придумали. Ну такий а, ну, тільки про тебе в дитинстві. Коли ти ще була маленька, така в білому платьку, з білими бантиками, така, а, дівчина біжить по вагону. І так. А, ну, по цьому ем, не СВ, а як називається? А, по пласкарська. Да, по пласкарному біжить і так. Маленька, п'ять років в бантики, там це він. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Забери ноги. Ля-ля-ля. Все про меня. Хороший кусок. Ой, Сашуня, моя ты зиронька небесная, не на, ты сырок берем. Раз. Ты знаешь, я сейчас смотрю, в тебе уже сияю на, на, пальчики. Что это такое? Да. Сука, можно я загадаю желание? Давай. Кажу так, что если колечко одиное, кто-то на пальчик э, у чужого, с ним и одиное, можно загадать желание. Дай мне, пожалуйста, я загадаю желание. Я отдам. Да. Конечно, ну, попробую. А, ну, Сейчас загадаю желание. Кольцо, кольцо попадает на палец. Слушай, ну так и да. Это подсвет Ладно, что я хотела сказать? Хоть наш. Еле, давай чай мне, сын. Мы э, э, салатиком уже наилась, бери. Хотя вот бы такие хороший лянь. Все, что Да нормально, скажи. Я чисти клеенка, чешу такие. Хорошая. <груша> На цехейке, наверное, да? Ну. Короче. Чуж, а я чула, что ты. О, не прошло и полгода. Территория данс. Веля. с на территории. Да да? Она того вот, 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 же. Она не всех знает, всех исполнителей знает, Да, умница. Давай, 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 давай. Давай, наша красавица. Ой, что тебе сказать про Сахарин? Давай, давай, Саха, Сахарочек. Вот, Вечная улыбка. Понимаешь? Я называю дитя порока. <салит> <салит> Чешь, Саня, я чувствую, что ты э, э, здесь там в Хмельницке сделал маленький свой ресторанчик. Да. Как он там поживает? Не знаю, треба доїхати туди, але ні, ні, ніби нормально. Нічого, так? Да? Да. У мене просто є свободні місця тут барменом. Так розумієш, когда... я, я співати вмію. Рахувати погано вмію, але. Це геля. Двадцять да? сім 27, 27, 800. До свидання. <laughs> Чуєш, вона нас по вона такі спектаклі там професіонал, мізансцени, все на. Когда папа принес, вернее, мама принесла папе, то папа как-то был взбудоражен, и он, ну, может, где-то в местах, я не, не помню, но это было то, понимаете, о чем я говорю. Она, как говорится, и когда писали, ну, много, как бы, говорилось и писалось о том, что прекрасное э, далеко. Я просила, не будь ко мне жестоко, а жестоко не будь. Ведь от чистого истока, понимаешь, прекрасное далеко, я начинаю путь. Сашка, че я, когда дивилася, я просто пришла от радості просто чуманела. Скореек мы в території Адивилися э, клип твой. Серденько мої. Угу. Сльози заважали говорити, так? Да? Сльози текли, клик, красота плыла. Ти настолько хорошо действуєш мечом, ну дарт. Раз, раз туда, раз, два, три. Ты шо? Я вообще предлагаю снять э, просто по просьбам Гели Лучшие фанатки Александра Пономарева предлагаю снять повторную серию этого клипа. Как ты думаешь? Пытань нема. Нема пытань, все. я тащи сюда сна... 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 Э... снаряды. Снаряды. Значит, давай сделаем так. О, о, мой, господи, так я же себе уже воображаю. Давай сделаем так. Ты сейчас... Будешь петь, а мы будем видео рядом. Mm -hmm. Ти баєш э, серденько моє. Э, давай, елечка, давай сюда. Так ти чекай, ти будеш допомагати чи як? Я буду... Ми Ты поколіст, да. Ти беквокаліст, чи хто? Чи будеш бас гітарою, хто? Я ж не знаю, Я... яким тут. Не дай мне случиться. Подожди, на секунду. Чого ти боїшся? Нормально? Цим только, на той надо. Значит, смотри, ми будемо горці. Ага. Ты Дракула, понял? Я горець. Ти будеш певец Александр Паномарюк. Вставай. Ага. Так, це. ми снимаем клип, держим. І пойдеш, серденька моє, е. -е. Давай. Не, е -е -е. Подожди, чекай, треба так. якось підготувати. Давай, давай. Що нам, що нам нужно для цього? Моральний матеріал. Так тихо. Так. Єля собі. Ні, щоб я не сам співав, я не знаю. Можливо, хтось мені допоможе. Допоможемо? Слава повниму. Будеш літ пенсії, які без ніколи. Чорна хмара наступається. Ні, да? чекай. Спочатку Сагіли. треба правильно задати ритм. Це найголовніше, тому що якщо не задаш ритм, то потім буде погано. Погано буде, що да? ну. ну дітяти. Так, о, давайте. Я в кліпі новий чоловік вчимо. Руки маєте всі, так? Порядок. Так, Підготували. Давайте спробу... каліки, ти М -м -м. Ну, спускаємо. Да. Пробуємо всі так, як потрібно, в ритмі плескати, щоб він було добре. В образ входить. Давай. Давай. Серденько моє. Дай мені. Сердень, серденько серде, моє. Ну коли хватить, Хватить! все, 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 все хватить. От бачиш, Хватить. Молодість збере своє. Та вона своє. Давай. Фу. Ну так черт, ты, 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 я не хочу. В клипы я что-то не для клипов создана, да? Друзья! На нашем майданчике независимости украинская ломбада о выгорании Александра Пономарева. Ура! Сладкий микрофончик, спасибо, спасибо. Спасибо. Ти знаєш, я сам давно запела, поповнила українську страду своїм очаровательним голосом Джиль Ты Ти знаєш, не можу я все время в поиске, сейчас готовлю кампан десь, опускають, знаешь, а ну, там промоушен, там сейчас статьи пишу сама про себе, як всі наші пишут. Ну так. И І ти знаєш, тебя спросить, от я не можу остановиться на имидже. Думає, что мені придумать, можем взяти образ такой нещасний. несчастной женщины. Или можно взять мне, наоборот, образ счастливой, опороченной женщины такой. Или взять, наоборот, на что-то такое экзотическое, знаешь, типа э, песни тибетских лан. Такая, знаешь, как-то вот Линда. И буду говорить, я ворона, я ворона. По перрону. Понимаешь? Как ты думаешь, на чем все-таки мне? Ты все-таки же, извините меня, А Ну я думаю, що треба тобі щось таке. Може спробуй зіграти чоловіка. Це зараз популярно. Чоловіки грають жінок, а ти будеш чоловіка. Такого ще ніхто не робив. Зачем? Ну як? Смотри, Клєво. я буду. Будеш. Е... Цей. Як він? Хто? Кто, кто? Пована Марио? Не, не. А кто? Кобзон, например. Кобзон, например. Знаешь? Я Кобзон. Ты, ты понимаешь, уже уже Поплавский есть у нас. А. Ценнивша -а. занято. Ты понимаешь, я вообще думаю, я, конечно, конечно, буду еще искать, может, я посоветую с кем, да, что сможешь усиляпнуть. Не, ну, пытаемся. Порядочный. Но, ты понимаешь, я тебя посмотрю, вообще, думаю, ты прирожденный секс-символ. Кто? Сейчас объясню. Секс-символ, все такие, ну, типа статуя. Ага. Совсем? Совсем, что есть. Понятно. Вот, и на, ней все ходят, смотрят, и всем нравится. Вот, ну, это вкратце так. Ага. Ты понимаешь, я хотел тебя спросить, может, тебе все-таки сняться, попробовать себя сняться в ролике на актера, потому что ты в горце показал! Ты махав настолько убедительно мечом, я котовский шевелюрой, понимаешь? Можно как-нибудь придумать. Можно придумать какие-нибудь вот, фильмы, какие-нибудь эротично, романтичные. Mm -hmm. Я даже могу согласиться на роль героини. Героини? Героини. Матери героини. Матери героини. матери героини, кого хочешь. Как? Мы сделаем пробы. Ну, давай спробуем при нами, а что? Шо... Что, сейчас? Давай сейчас. Так це ж треба надо... роздіватися. А А що робити? <ріх> ну давай ти починай. — Ні. <ріх> давай в доміно заграємо, хто виграє, то ти роздівайся. мене доміно нема. А що ж це в тебе за вагон такий? А дай та, та загадку, та... хто даде загадку, то ти буде роздіватися. Ну давай, я тобі загадку задаю, а ти відповідаєш. Давай. Десять міліціонерів пливе на цьому на, на плотику ага. через річку. Перевертайся, Сколько милиционеров потонуло? Таке не тонет. Будешь ты раздеваться? 20. А 10 во время следственного эксперимента. Да это подкол, я так не играю. Ты просто сыграл на моей женственности. Женщина, говорят, думая, медленнее, чем мужчина. Ну, не знаю, не знаю. Ну, я лучше знаю. Я же медленнее думаю. <Слых> я вспоминаю свою молодость, когда я еще работала э, на зеленом дизеле. Часто, часто так, знаете, с девочкой мы и фуфайки выходили, пели песни танцевал. Конечно, это все же, наверное, не повторится, но как бы оно, оно давало почву. Как бы я всегда не любила себя в искусстве. Я любила искусство в себе. Как потом я это прочитала. Писал Мерхольцем, Мерхольц. А я не знаю вообще, кто Лида придумал. Я хочу вообще, Тамила, разбуди. Я хочу вообще, кто придумал всех мужчин? Лида, скажи мне, как женщина-женщина. И на своем горьком девичьем опыте поняла, что мужчину держать в доме экономично невыгодно и нерентабельно. Я вообще тебе так скажу, родная моя дорогая, что каждая женщина красивая, как мы с тобой, должна быть, как Украина, вільна, незалежна и самостоятельная. знаешь, Сантер, что-то не так хочется уже спать. Спать? Ты не хочешь спать? Я не хочу уже спать. А надо. Сейчас яичко, почуть яичко для го. Крутое, елки, палки, ну. Но... Хотела бы яичко, выпила. <laughs> сантер, ложись, наверное, нас на диванчик. Чем вместе ляжем сегодня? Да нет, ты ты понимаешь, не могу, понимаешь, не могу с гостем лягти на одном диване. А что? Знаешь почему? Почему? Это ж все журналисты подумают, что это рекламный трюк. Все знают, что я хочу жениться на Александре Пономареве. На что оно нам надо? Ой, Саша, Саша. Давай, наверное, сейчас мы ляжем. Еля! Еля! Скажи, Карп, мне что надо тушить свет уже. Ты знаешь, что я не могу, буду очень буйный, когда сплю. Та ти шо? Ну, кресле, хочеш, що. Тоді я був на королівському своєму креслі. Я принцеса. Ти дивись, як хочеш, звичайно. У мене тут нема питань. Серденько є, під голову підплав, але я просто боксер ж в минулому і можу так вночі. Згадувати. згадувати. А з ким ти згадувати? З ким? З грушею, поняла. <рисвіт> ти ж боксер. Значить, ти любиш, щоб було м'янько. Чи було тверденько? Тверденько. Тверденько. Ложись. <рисвіт> я люблю, щоб було була м'янька. На то десь. Сейчас будет проверка. Это будет станция. Какая станция? Завтра ты высоко будете. Меня? Да. Ну, давай десь в 12 Не, Нет, в пив первое лучше. Помоги моя слабая А что ты говоришь? Она надо видно, она выдвигается. Я, я так замучалась. Такая крепатура. Не, я понимаю, ты боксер, но надо же кресло ломать, слушай. Трошки по-другому открывается. Ну, попробуй. Оце надо тянуть на себя. Вверх. Я держу. О, О, талант. А что рукой -то? С первого раза получилось. Так. Ой. Ой. Ложись, Анюшечка. Ложись. Вот ты меня хочешь покласть, а спать. Я на что Ты будешь таки? разбываться, не? А Разбиваться? Ой. Не, не буду. Слушай, хорошие такие эти у тебя. Это ты знаешь, детьми сезоны, да? Да, да, да. Це... слушай, я завтра, может, с утра что-нибудь про... А себя забыла укрыть. Вот уже аферистка. сейчас я встану, я не подружусь. Я как мать Тереза. Все, все. Ты очки не снимаешь на ночь, да? Не, ну тебе нравится. А ну чекай, чекай, ну вдягни возьми ты. А ну, что? Ну як? Совсем по-иншему свет принимаешь. Да. Задний да? дед а? а знаете что? Бо минус два. А? Минус два в половину. Класс, слушай. Минус два. Минус три, минус сорок. Ой, ты знаешь, я тебе скажу, Санечка. Так, все, вот это, вот это, вот это. Сейчас. Раз, раз, раз. Что то было, Тату? Это фрунзе 103. Сумасшедшим нет покоя называется. Какая больная на голову. Я уже, знаешь, я уже я не удивляюсь. Я уже вообще не удивляюсь. Еле забери свои Пуанти. То чекай, мы же едем, что ж їдемо, що ж ти за це выкинул? Хай шукає. На Казани. Дорога Украина, У нас зараз дрімає. Сантер Пономарьов. Ой, а ваша звездочка лягає в своє президентське кресло. и каже, і каже, як колись в детстве... Ля-ля-ля, ля-ля-ля. ноги. Ля-ля-ля. Як то кажут... Як же там казав, подожди, дед нас. Любі хлопчики і малятка. Ні, о, поно. Як казав колись мій старознаковий, спи мій маленький, сидь. <праць> Бо зайчик сіренький спить, сп'ять на дорозях воли, сп'ять на відрозах там іще хто-то. Тільки не спить, Саша Пономарьов. Свисне, летить по сашок. <праць> Все состріла уже, звісно. на конкурс можно подавать. Ладно, Украина, что там у меня сон клоны. Желаю вам счастья в личной жизни. Пух. Папа. Пока. С вами прощается Александр Панолев и ваша суперстар. Пока. Спокойной темноте, моряка. Что там за заряды да? А? Что там за заряды Нет. Спим. Тебе не холодно, Сань? Холодно. Так что надо сделать? Но я очень буйно сплю. Надо шукать компромисс. Надо. Буду шукать. А у вас есть точно такие, только с перламутровыми поверхностями? А что ж нет? Намалюем.